Барсик, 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 иди сюда, сыночек, иди, мой миленький. Будьте добры, достаньте длинную белевую веревку. А у нас нет дома. И кошка сейчас будет снята. Или кот, я не знаю. А как? А вы достаньте, а мы вам покажем фокус. Еще надо, нет, что? Да нет, по-моему, хватит пока. Для начала. Внизу отойдите немного. Это был второй этаж. Бутылку назад. Не бросай. Что? Тяжесть не бросай. У меня рулон туалетной бумаги. Я внизу уже у воды. Вау! А зацепился не за то, видишь? Правда, его надо на балкон тянуть. Точно? Держите его. Тяните его на балкон, на балкон. Тяните и берите. Ну что ты сволочь, падаешь что ли в конце концов? Вот, смотри, он сейчас упадет. Ну что, у кого есть другие предложения? Молоток только есть больше. Нет, молотком надо. Для рубки мяса, топор. Дома есть у каждого. Надеюсь, да, никого. Да как ты? Я же самого тут пару минут. Спасибо за топор. Все, все. Вот туда. Тихонько. Тихо, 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 тихо. Тихо. О! Свет сгорел! Свет сгорел! Тихо. Вась. Тише, не пугайся. Погоди. Ну кто его забрал домой? Теперь что будете делать? Не проводите. А теперь мы пойдем Домой домой. спать. Дерево не проводит.